Вот я разобрал УСМ, устраняю причину недонакола капсули, которые в зимний период у меня бывали каждый третий, может чаще даже, недавно на стрельбах. Первый раз разобрал, вот смотрю, возможно вот тут как раз даже на видео видно вот этот облой, что ли, погрешности литья от этого полимерного, как бы сказать, полимерной основы. Попробую сейчас их снять надфилем. В общем, я не считаю, что Hatsan плохое ружье, от того, что есть такие дефекты. Просто это относится к классу бюджетных оружий. Конечно, у них все идеально, может быть, недопилено где-то. У меня вот тут узковато. И видно, что может быть не идеально прям ровно, чуть-чуть кривоват, что ли, или перекос. Вот стал уже свободнее. О. Не так, как свободно, как у этого человека, который я упоминал. Теперь гарантия, я не знаю, как у меня, наверное. Могут быть проблемы, если я оборачусь с недонаколом. Скажут, ты там что-то пилил. Надеюсь, без гарантии все. Вопрос решится. Конечно, может разработаться дальше. Но ждать, пока разработаться, не хочется. Сейчас зима скоро кончится, и я видеть эти недонаколы, честно говоря, не хочу. Как-то мне грустно наблюдать все это. Я лучше допилю сам, помогу. Потом еще смажу смазкой с тефлоновым покрытием, чтобы вот в этом месте, чтобы курок легче двигался. И, наверное, думаю, по крайней мере в этом месте у меня проблем уже не будет. Надеюсь, проблему решить все-таки. Сейчас прям хоть на выставку можно будет. Все, вроде допилил. Пилится этот полимер не так уж легко прям. Так что можете не переживать, что там незаметно лишнего снесете. Довольно-таки твердый пластик. В общем, не зря именно из такого делают УСМ. Вот я установил ось курка. Сейчас можно проверить, что сейчас ничто не мешает. Вот он сам падает под своим весом. Видите? Все, теперь в этом месте проблем не должно быть. В общем, первый вариант решения проблемы с недонаколом капсули я сделал. Это было устранение дефектов литья полимерного основания УСМ. Есть еще второй вариант, дополнительный. Это заменить пружину ударника. Вот тут она находится внутри. Собственно, я ее уже заменил и показываю. Вот видите, как он легко ходит. В общем, я сделал как? Вот у нас есть родная пружина. Вот это от Hatsan родная, она тугая. Где-то видел в отзывах, что человек мерил 900 грамм она
на растяжение, усиливание. А у, например, у МР-153 там 460, что ли, грамм, примерно так вот. В общем, она получается слабее, и курку легче преодолеть сопротивление возвратной пружины. Она работает на возврат. В общем, я сделал как? Не нашел ни от МР-153 пружинки, не нашел, ни подходящей другой. И сделал от авторучки. Даже на советских авторучках бывали же в конце пасты стержни, такие маленькие пружинки. Я поставил одна за другой на стержень ударника. И у меня стало, как бы сказать, усилие намного уменьшилось, слабее стало ходить. И сейчас может проблема только быть в том, что вместо недонакола капсули как бы не было сквозного пробития капсули, что чревато, конечно. Если у кого какие есть мысли, напишите в комментариях, что излишне слабая пружина. Она возврат делает, хорошо возвращает, но я имею в виду, ну и курку стало легко ударить по ней. Валя, уйди, я сейчас занят, иди. Сейчас покажу, наверное. Вот я снял. Вот этот снимается. Как ее назвать? Шпонка, не шпонка, не шпонка, конечно. Вот это стержень снял, который крепит ударник с пружиной. Вот. Вот я разобрал и поставил. Ее зовут Валя, кошку. Валентина. Ей уже 13 лет. Да, Валь? Так. Вот две пружины от авторучки. Поставил на стержень ударника или шток ударника, как сказать, на ударник. И таким образом, вот они, намного слабее получилось. Чем если я сделаю, вот, родная пружина от Хатсана, она тугая. В общем, у кого какие мысли есть, если пишите. В общем, возможно, я попробую и этот вариант, а возможно, поставлю назад родную хатсановскую и пока попробую просто с первым вариантом устранения дефектов литья УСМа. Как бы, хотя сейчас зима уже закончилась, можно сказать, проверить может и не получится в полной мере, пока морозов не будет. Все, всем счастливо, всем пока. Скажи пока. Скажи пока. Ставьте лайки или дизлайки, кому как нравится. Забыл сказать, кошка отвлекла, наверное. Я упомянул только два варианта решения проблемы. В общем, есть еще как минимум 3 варианта. Один вариант. Вот сейчас намного туже стало. Я поставил родную пружину хатсановскую. В общем, или, грубо говоря, 2 сказал, это третий вариант. Заостряет кончик ударника. Четвертый вариант. Под пружину курка ударника подкладывают шайбу. То есть не под пружину курка, под пружину курка в УСМе, который бьет по ударнику. Туда подкладывают шайбу, чтобы пружина сработала с большим усилием, с большей силой била по основанию ударника. И пятый вариант. Можно заменить эту пружину курка ударника на более тугую, чтобы она тоже была более сильнее била. Но если она будет бить более сильно, тогда, конечно, можно, и, может быть, и не ослаблять здесь эту пружину, а можно и ослабить. Вообще, как бы сказать, в интернете есть видео, где и палка стреляет, грубо говоря. Я вам, наверное, покажу фрагмент. Это сугубо информативное видео.
Стреляем. 5 метров. Шестой вариант решения проблемы. Пружину ударника можно укоротить на 1,5-2 витка и немного растянуть. Таким образом она станет немного слабее. Ну и седьмой вариант. Поменять ружье на какое-либо другое. В общем, если палка стреляет, то я думаю, уж ружье Хатсан, которое довольно-таки высокого качества, в любом случае стрелять его научить можно. Так что такой большой критичной проблемы я не вижу. В общем, покупайте, ружье отличное, мне нравится. Вот только дефект побежу.